Английская. Швидко та вправленно. Телефон 466-101. В якому ми живемо дуже незвичайний. Просто на асфальті може вирости незвичайної краси квітка. А ми сьогодні зустріли не просто хлопчика, а справжнього майстра. Або незнайома людина простягне тобі руку допомоги. Я Иван Крыкун, 14 лет мне сейчас. Хожу на туризм, тоже на природу, лазим по скалам, ходим всякие походы в Крым, в Карпаты. Кстати, этим летом тоже едем в Карпаты. Видим всякие красивые места, плаваем на лодках, байдарках, все такое. Вот. Должна быть физическая подготовка некоторым походам. Начинаем готовиться за несколько месяцев, потому что нагрузки, получается, с самого начала не выдерживают, бывает. Не очень хорошо, очень плохо стоит во время путешествия. Был в Карпатах, на всяких горах Чатырдак был, в всяких пещерах, елочка тоже есть такая, партизанские пещеры всякие. Были и на Буковеле, и на Кавказе, в Карпатах катались. Рыбки тоже, один из наших любимых животных. Кстати, я их сейчас покормлю. Хотели все время рыбок купить, подарили нам на день рождения. За рыбками ухаживает мама. Моя мельбуница. Красивая. Это мое снаряжение. Во время походов я его все время ношу с собой. Это мой шлем. Это чтобы я не поранился головой. Вот. Это беседка. Беседка – это такая одежда, на которой одевается и лазится по веревкам. Ну вот. Это карабины. Карабины для того, чтобы подцепиться на какую-нибудь веревку или закрепить какую-нибудь веревку за дерево, или что-то переправить вот такая, за нее цепляется карабин к карабину, например. Веревочкой скрепляется, получается, нижняя часть к верхней по отдельности. <с> опа какая штука получается. Теперь я готов идти в горы. Таймницы сберегают в надежном месте. Краще про них никому не розповідати. Але найліпший сейф для наших секретов – це друзі. Я Катя. Я сестра Вани. Он у меня добрый, заботливый, хороший. Он мне помогает. Мы с ним самые лучшие друзья. У него характер нормальный. Помогает маме по дому, помогает заботиться о младшем брате, помогает мне папе. Мы ему тоже помогаем. Мы с ним вместе рисуем, гуляем. Лучше всего он знает математику. Иногда бывает, что мы ссоримся. Потом нас папа с мамой мирят. Я Ваню знаю очень долго. Он, как и мой одноклассник, и также я с ним хожу на кружок. Он очень хорошо учится. Ну, у него большие хорошие оценки по таким приемам, как физика, математика и по языкам. Я не помню ни разу, что два родителя вызывали. Он такой как, сдержанный. У него хороший характер. Я бы вот хотел бы, как он, ну, чтобы Розсвіта щось своє і щоб вимити туди і туди встигти. Майстерність з'являється лише у наполегливих. Ми можемо тільки радіти і брати приклад з тих, хто постійно відкриває у собі щось нове. Моя фішка технічний дизайн це моє хобі. Те, чим ми любимо займатися, і мої друзі, і я в тому числі. Для того, чтобы сделать модель, надо иметь очень много терпения, хорошего такого, что не каждому дано, в том числе и мне. Самое сложное для меня в этом занятии – это ювелирная работа, там, где самую мелкую деталировку. Руки не должны трястись, надо, чтобы э, быть собранными, все нормально, точно сделать. Иначе, если что-то куда-то не туда, то уже не получается работать в модели так, как надо. Мое самое любимое дело во время работы – это, скорее всего, покраска. Потому что пока мы работаем с моделями, это получается мы делаем и с какими инструментами работаем на сером фоне, все такое. А когда мы разукрашиваем модель, мы можем придать ей какого-нибудь, как, как бы сказать образно, души и духу какого-нибудь, чтобы она не была такая серая, была разукрашенная, веселая такая. Мои родители тоже этим все время занимались, но я смотрел учился, глядя на них. И вот сейчас я увидел, когда моя сестра зашла сюда, сказала, что она сделала, первую петельку сделала, показала. Мне тоже захотелось попробовать. Пришел сюда, и вот я тут занимаюсь. Моя первая модель, вот этот тот вертолет красивый. Я его делал, когда пришел э, год назад. Тогда же я начал заниматься. Данная модель, она очень простая по своей технике, сложности и все остальное вот такого вот рода. По сложности изготовления она очень простая. Все, что здесь было сложно, это только в середине сделать деталировку, вот эти вот кресла, вот эти всякие штурвалы, панели управления. А все остальное очень легко это получается. Пару маленьких деталей или не очень сделал, собрал все в кучу, склеил, и вот такая штука получилась. Вторая моя модель ракетовая, которая должна была идти на выставку. Она немного посложнее. Тем, что здесь есть очень много симметрии, есть очень много маленьких деталировки, над которой я не очень смог таки справиться. Самая сложная модель, которую я делал, это бумажная пластика. На дне я очень долго трудился, здесь очень должна быть хорошая развита моторика рук. Потому что здесь очень много меленького, очень много такого сложного, то, что я тоже пытался справиться и не с первого раза выходил. Допустим, некоторые детали, такие как крылья или вперед, вот это тот же самый, я его несколько раз переделывал. Вот эти вот все модели, вот это, те же машины, тот же самолет, сделаны по одному и тому же принципу. Сначала надо сделать центральную крону, допустим, как бы сказать. То есть в данной модели тут пенопласт в центре, здесь дерево. Получается, делаешь первый скелет. Потом собираешь э, маленькие детальки. Допустим, вот, вот эти вот лопасти, это уже отдельная работа, другая. Вот эти же лопасти, вот эти маленькие детали, это уже следующая работа. Там получається, надо сделать верхний обшивку. Вот здесь вот я его наклеила ракалом. Здесь бумагу сверху. Я научился очень многим э е техникам работы. Так вот, он как будто этот же самолёт и две, и вот этот вот Вертолёс ракеты 2 совершенно разные техники. У каждого из нас своё джерело натхнення. Ктось весь час мріє про зорі, а інший постійно думає про море. Але спільним для нас всіх є життя. А оси мы, родина Ивана. В свое время, когда я пошел в первый класс, моя мама для меня лично, персонально выписала журнал «Юный техник. С этого момента началось мое техническое творчество. Поэтому ну, это не случайно, что Иван занимается этим делом, потому что оно как-то прошло по всей жизни. То есть Иван смотрит, чем занимаются его родители, и, соответственно, пытается э, делать все то же самое. Возможно, хотелось бы, чтобы он делал лучше нас. Поэтому к этому я отношусь очень позитивно. Почему? Потому что ребенок должен быть всесторонне развит, он не должен быть замкнут, он, скажем так, должен уметь э, все. Для того, чтобы в жизни, то есть это ему потом пригодилось. Чем больше ребенок попробует в своей жизни, тем легче ему будет в будущем определиться со своей дальнейшей жизнью, со своей дальнейшей профессией. Дай Бог, чтобы это помогло ему во всем последующем жизненном пути. Вырос добрым, здоровым, хорошим человеком, всесторонним. Я могу пожелать брату, да, чтобы, потому что у него выходит красивая модель. цим занятися в будущем, вибрати професію, яка йому неравиться. Хтось із відомих сказав, що люди не наче віконне скло. Коли світить сонце, вони сяють. Але в пітьмі їх істинна краса відкривається лише від світла, що лине зсередини. Жить потрібно для того, щоб познавати мир. Учиться надо для того, чтобы вот эти вот все знания, которые получил в школе, помогали в дальнейшей жизни. И помогали и в обычной жизни, и на работе, и везде помогали. Идеальная семья – это семья, в которой есть только любовь, счастье, потом взаимопонимание друг друга и маленькие конфликты. Но меня пока что все устраивать, не хочу ничего изменять пока что. Хороший друг должен быть такой, который всегда поддержит, никогда не предаст. Я мечтаю построить... Дом в лісу. Для того щоб бути поближе к не в центрі города. Хотел бы установить другую жизнь на других планетах, щоб летать туда можно было. Інтересно, що смотреть на другие мира. Нет у меня никаких кумірів. Не хочу бути ні на кого похожих. Хочу на себе. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.